Сегодня мы не справились в защите, прежде всего из за дуги. Мы дали много трехочковых забить нам, в том числе от Хамзаева. Забил он 8-4, если я не ошибаюсь мы, э, Сколько? 26 очков он нам забил вообще в принципе с игры. Мы не справились с ним в защите. Где-то э, где-то лично с ним, где-то не вышло. Как-то с бросочком у нас тоже не шло сегодня. Мы где-то пытались играть от броска не, не пошла у нас не пошел у нас трехочковый бросок. Мы хотели перейти на более такое ожесточенное нападение. Тоже -то, ну, не вышло полностью не наша игра была. Вроде ребята были готовы, заряжались полностью, подготавливались. А вышли на площадку, будто все абсолютно забыли, потеряли. В четвертой четверке был момент, там еще был равный, в принципе, можно было. Ну вот все же Кремль вырвал. Ну, Триггер была до последнего, вами согласен, сами надеялись, что вот-вот и мы покажем бой. Мы не справились, так сказать, я не справился с трехочковым от Хамзаева, это была скажем так, решающая трехочковая, которая именно добила нас, я думаю. Спасибо. Вам спасибо. Ваш комментарий, матч. Да, хороший матч. То что поздравляю с победой вашу команду. Э, наши, наверное, игроки чуть-чуть недооценили. Мы, наверное, плохо настроили ребят. Но так до игры готовились, настраивались, но сама игра показала, что вот эти мелочи, нюансы. По защите то, что мы разбирали, мы сегодня не отработали то, что мы планировали. Разбирали, все, готовились. И вот эти защитные действия против, я говорил, два человека, Луцин и Миханзаев, то есть надо нам с ними правильно сыграть, мы разбирали их. Ну, не справились сегодня с этими двумя игроками. А в нападении не было организации. Сегодня первые номера ну, не вели ту игру, которую мы от них хотим и которую они могут вести. И поэтому не не хоть чуть в нападении, когда они пошли трехочковые броски свободные, не попали. Мы акцентировали внимание на трехсекундную зону, и там свои мячи не забили. Поэтому, когда не забиваешь с трехочковой и с двухочковых, свои моменты где-то там, может, ударили по руке, может, ударили там, такие спорные моменты. И уже сложно, когда люди не попадают в свои мячи, то есть теряется уверенность. А химик, он как-то себя как-то вот, а скажем как так, какие-то ну, для... он притирается, только второй матч, то есть на первом он еще на эмоциях э, приехал, хотел доказать, что он с лучшей командой Украины <laughs> готов играть на равных, и ему говорили, что чемпионат не, не такой простой, нету проходных игр, нету ли явных аутсайдеров. Ну, видите как, сегодняшняя игра будет ему повод подумать над этим моментом. Да, он мог их сыграть сильнее, но видно, что потенциал у него есть. И всего вторая игра, то есть он должен к ребятам еще привыкнуть. И думаю, дальше будет все в порядке.